Всем привет, с вами Петь Факитов Нарвали, и только недавно я снимал и сегодня мы будем делать кошелек из бумаги. Сегодня мы делать, ну, надо сделать, надо больше было видео, только себе кладу. Поставить. Сейчас я уже заметил, потому что я уже больше занимаюсь такими поделками. А не как обычно, там, первое видео. Что лучше, танцы, спорт или отдых. Я даже не помню, как оно называется. Второе видео вообще, все первые видео у меня неплохо как-то снято, потому что у меня такой телефон какой-то уже. Ладно, начинаем с 1 минуты. Так, вот так переворачиваем. Конец. Мы по диагонали вот так вот переворачиваем. Потом я ничего не знаю, как называется диагональ там. Не помню даже, как называется. Второе, ладно. Так делаем. Вот так. Сейчас соединим. Вот, смотрите, у нас получилась вот эта линия. Вот это все видите, да? И потом вот эту сторону, пятый. И, кстати, я буду с вами говорить, чтобы вам не было скучно. Что первое зайдет в голову, то я буду болтать. Развлекать вас буду. По-тихому. Ладно, и тут вот как раз еще и канат делать. И, кстати, вот еще остался след, помните, у меня клей пролился. Ладно, мы так сделали. А теперь. Вот. У нас получился такой крест. Щик-щик. Тун-тун-ту. Вот. Такой вот крестик. Потом делаем вот так вот. И вот тут. И вот тут тоже. Вот так вот. Ну и начинаем. Вот, поставим. Я раньше его хуже как-то делал. Сейчас вообще отлично. Этот кошелек делаю, хотя нифига ничего не помню. Кстати, я просто удивился за эти полчаса. Вообще. И на такой стороне делаем точно так же. Когда еще 3 маяка захвачу, да. Кстати, я купил вторую Наташу, тоже видел. Да. С другими самыми сильными, хорошими. Она с 1000 метров пуляется. То есть с 1 километра. У Леши половины жизни нету. Может, наружу. Я на Наташу ставил. Я еще хочу на вторую установить. Хотя на вторую не надо. Вот. Дальше. Мы сделали вот так. Отсюда сюда. И теперь мы делаем вот этот угол. Так, вот этот угол. Вот, меркали дерево как раз мы брать. Вот, он показывает. Да, вот так мы делаем. Вот так, да. Вот так надо сделать. Вот меркалит пришел мне помогать. Вот так вот мы сделали. И на другой стороне точно так же. Вот так переворачиваем. На середину вот так делаем. И теперь мы вот этот конец сюда делаем. Вот. И на другой стороне точно так же надо будет сделать.
Ладно, вот так вот. А, кстати, Меркалий, скажи всем привет. Давай, говори. Показывай на себя и говори. Здорово. Какой здоровый. Ладно. Так, давай, показывай. Ты что делаешь? Не так, вот так, ну вот так. Давай выше, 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 потом вот так вот. И вот так мы сделали. И смотрите, вот тут вот, вот тут. И вы заметите линию. Вот, вот тут вот. Да не делай так близко, блин. Вот. И к ней мы вот это сюда, к середине, то есть. Вы там заметите линию. Совпадающую с другой линией. Да, то есть на другой точно так же. Вот здесь так ровно, только... А вот завтра на него телефон покажу, как делать сигареты. Нет, не надо, пожалуйста. А чё? Не надо, Почему? не надо. Почему? Это же мама с папой будут смотреть. И чё? Не надо. Скажем просто. Увидели один видосик и все. Начали тоже делать. Вот, у нас получилось вот так. И теперь смотрите, самое интересное. Делаем... Вот это говнянин. Город. Блин. Это где так? Да, нет, смотри. Ай, держи. Ладно, я держать буду. Так. Я здесь все запутал. Блин, я-то и сам не помню. Но от того, то, что ты меня заставляешь. Подожди. Что ты Я тут все правильно сделал. Что? Тут правильно. Тут должно быть. Так. Для этого клей не нужен. Ладно, разверни это. Ты покажешь сам. Давай. Ты знаешь вроде. Разверни все. Сколько минут прошло? 7 минут целых. Так, вот, в принципе, должно быть. Ну, что-то я вообще тут не вижу. Я Так. вообще здесь что-то сделал не то. Офигеть. Да. Подожди, дай-ка. Стой. Держи. Надо еще все наоборот Нет, сделать. нет, я понял. Держи. Вот. Нет. И я сейчас сам покажу. Давай. Я-то и сам не понимаю. Вот. Вы, наверное, видите вот это. Вот так. Это должен быть внутрь. Перевернуть же ты забыл. Мистер, перевернуть надо. Да, перевернуть надо было. Простите, я неправильно сделал что-то. Вообще, я фиговый уже. Ничего не помню. Ничего. Я уже стар. В следующем видео я вам сигареты показывать. Нет, не надо, пожалуйста. Хоть час могу. Нет. Вот так мы сделали. И смотрите. Так, нет, так близко не делай. И вот у нас вот здесь мы вот там короткое сделали. Вот у нас вот такая короткая штука получилась. Подожди, где? Что где? Все. Так близко не показываю. Вот, у нас получился кошелечек. Вы можете его украсть, но у меня сейчас нифига нет времени. И сколько сейчас времени? Дай-ка. Сейчас посмотрю. 21. Круто совпадает. Ладно, мы сделали крутой кошелечек. До свидания. Пока-пока. Подожди. С вами был не знаю кто. Всем удачи, всем. Ладно, всем удачи. Всем пока. С вами был Кстати, Меркалий. Здравствуйте. Я тут не знаю кто. Как вы знаете. Короче, вы смотрели видосики, там был не знаю кто. Это я. Я говорю там, здравствуйте, привет, с вами не знаю кто. Сегодня мы будем там. И там наша сестра робост. пела вообще. Да. Ужас. Там. Певица.
Ладно. Не знаю кто, и еще крутой Джек. Там. Наберите Лира Ладно. Вахитова и Да, Мирали Вахитова. Лира Вахитова и Меркали Вахитов. Всем удачи, всем пока. С вами был Вахитов Тролли и Вахитов Меркали в конце. Да. Ладно, всем удачи, всем пока. Да.